эфире, да? Так, мы в эфире. Ассалам алейкум. Добрый вечер. Приветствую всех. С вами снова я, Орти Аслан, на канале Реалити. Сегодня 12 ноября 2021 года, 21:00 по Берлину и 22:00 по Джохару соответственно. Приветствую вас, друзья. Неуловимый Джо, гражданин Ичкерии, М.А. Довиле, добрый вечер. Ва алейкум ассалам, Хамзат Гилаев. Так, Зеленко Людмила, витание с Украины, витание Украина. Людмила, вас тоже, я вас приветствую. Вахид, Рашка зубы свои сломает. Обязательно, Вахид. Владимир Петренко, ассалам алейкум. Найширші вітання з України. Ми обов'язково переможемо. Ва алейкум ассалам, Владимир Петренко. Обязательно мы переможем, обязательно победим. Так, Ури, ва алейкум ассалам. Довели, приветствую вас. Хамзат. Владимир Рабинович на месте, как обычно. Рад вам, Владимир. Всем салам и слава Украине. Героям слава, Владимир. Так, Маш Мокш. Хамзат Гилаев. Маш Алхрид. Так. Black Flame 18. Так, Максим, витаю вас, друзья. Витаю, Максим. Рад тебя тоже здесь наблюдать. Так, Рабинович Владимир. Так, друзья, подождем, пока соберутся наши товарищи и, те, кто по работе. Те, кто по работе, в принципе, они, наверное, с самого начала тут. Приветствую всех. Чечня не Россия, Машуоль, Чечня не Россия, Машуоль, леди Машуоль. Так, сегодня, да, я хотел начать вот с чего. Вчера получил посылку из Америки, Соединенных Штатов Америки, и пошел получать на почту. И вот что получил. Вот, вы видите за моей спиной. Очень крутой, очень качественный, такой супер мощный такой американский флаг. И вот эту кепочку, в которой я, если вы не возражаете, проведу сегодняшний стрим. Так. Подарок пришел от Эда Мамедова, моего друга, моего брата, с которым у меня давно сложились очень хорошие отношения. Знаете, есть такая химия между людьми, когда происходит, когда вы человек сразу вас располагает к себе. Вот приблизительно это произошло с Эдом Мамедовым. Хотя в этот период времени на меня было очень много разных фейковых друзей и товарищей, но вот Эд Мамедов оказался один из настоящих. Спасибо ему большое. Так. Идет, да, мне пишет кепка. Спасибо, Эд. Очень круто. Сегодняшний стрим проведу в кепке и с этим флагом за спиной. С очень крутым флагом, с величайшей страной всех времен и народов. Без преувеличения. Так, Ибрагим, Машволь, ва алейкум салам. Шамиль Халиулин, ва алейкум ассалам, Шамиль. Так. А пока споем «Батька наш Бандера», Владимир Рабинович. Давай запевай, Владимир, будем подпевать. Так, Рэм Сума, салам алейкум. Почему американский флаг? Только что объяснил. Ибраиму алейкум ассалам. Она очень идет. Спасибо, М.А. Возле Илюэль Аслан, Дерес Хуйль, Хамзат. Аслан Игаски, Вахаперши, морально, Халк Беш, Бука. Игаски, Вахаперши.
На моих, конечно, друзья. Так. Вестпойнт. Хорошо от друзей, они из ФСБ. Шамиль Галимуль. Да. Вестпойнт. Ассаламу алейкум. Сюрдик Хил Аслан. Что думаешь о сегодняшней ситуации? Ведь об этом предупреждали чеченские сайты с Сувалкском коридоре, о войне в Балтии и захвате Крыма, левобережной Украины. Да, мы сегодня обязательно это обсудим. И у меня есть не очень хорошие новости. Тревожные новости, я бы даже сказал. И нас ждут большие потрясения, я так думаю. Ну, посмотрим. Кавказ Бергер, ассаламу алейкум, алейкум ассалам, Кавказ Бергер. Батька шестерка Пу, Ибраим. Да, абсолютно верно. Это такой белорусский Кадыров, батька. Боже, храни Америку, говорит МА. Так, возле Илюэль Аслан, флаг Берия, свой гражданин Ичкерии. Воин Ичкерии, ассаламу алейкум, добрый день, суток вам, Аслан и гости. Ва алейкум ассалам, воин Ичкерии. Машуаль. Самочувствие мой, от Дикю Кавказберга, самочувствие отличнейшее просто. Так, Лаки Лозер, салам алейкум, алейкум ассалам. Долой Россия, МА, Вестпойнт. Я имею в виду чеченские сайты чеченского подполья, начиная с 2000-х годов. Да, я считаю, что мы стоим на пороге каких-то событий, грандиозных событий. Не знаю, что приготовили тут на Западе. Не знаю, к чему это все идет. И вообще что-нибудь приготовили ли тут на Западе, я не знаю. Но Путин играет и ФСБ играют на опережение. Они действуют по четкой своей программе. Об этой программе много уже говорилось. Я могу сказать, что, наверное, еще лет 10, даже 15 назад во всех юридических силовых вузах мне приходилось слышать от разных студентов, от разных знакомых, что первая лекция начинается такой с часа ненависти к Америке, к Соединенным Штатам Америки. И, конечно же, через 10-15 лет, когда у вас выпускаются студенты, подготавливаются, к тому времени созревает уже почва. И люди, в принципе, уже видят Америку своим врагом. И об этом мы предупреждали. Но сейчас некоторым не нравится, когда мы говорим, что мы предупреждали об этом, что это как бы упущение Америки, упущение Запада, что вот разрешили, да, позвали свинью на стол в лице Гибнявых, а как положено, свинья и ноги на стол положила. Но это даже дальше идет всего этого. Поэтому я думаю, нас ждут большие события. Давайте сейчас по порядку. Сейчас приветствую еще раз Тоцами, алейкум ассалам, США, Америка, алейкум салам. Хочу вот вам показать одно видео. Я у себя это видео постил в сообществе. Это видео с канала Саши Сотника, где Александр сообщает нам инсайдерскую информацию. Внимание! Видеосюжет содержит инсайдерскую информацию о готовящихся террористических актах в странах Евросоюза при разработке и участии российских спецслужб. Просим максимально распространить данную информацию. И здесь Александр рассказывает про, я вам просто все показывать не буду, 10-минутный ролик, рассказывает о
мигрантах, которых завозят на границу, и вот они пытаются всячески проникнуть на территорию Евросоюза. И на самом деле мигрантов не так уж и много по сравнению с тем, сколько мигрантов Европа приняла. В частности, в 2016 году Германия приняла около 800 тысяч сирийских, иракских беженцев. На границе скопилось, ну, может, несколько сот или тысяч, несколько, может быть, пару тысяч или чуть больше людей. И вроде бы все ничего, да, ну, пропустите, как-то их соберите, как-то что-то их оформите. Но, по всей видимости, та информация, которую нам сообщает Александр Сотник, Саша Сотник, она имеет под собой основу, и здешние службы знают, что среди тех мигрантов, которых сейчас засылают в Европу, есть, вероятно, очень, ну, есть террористы, скажем так. Террористы даже, может быть, не в смысле идейные товарищи, а специально подготовленные люди, которые будут совершать разные террористические акты. И вот почему я так думаю. 14 октября 2021 года каналу CNBC Путин дал интервью. И вот что мне показалось интересным, что он здесь сказал. Он здесь немножко проговорился. Давайте вот буквально несколько секунд послушаем, что он говорит. Самая главная проблема и самая главная задача, которую мы должны решить, это подъем доходов граждан страны. И смотрите, как будет происходить это подъем. Наша главная, основная задача. И здесь я просто сделаю немножечко ремарочку, чтобы было понятно, что о подъемах доходов населения у Путина для этого, у него было 20 лет. 20 лет этих подъемов делались, ну, конечно, какие-то делались, денег было очень много, инфляция все сжирала, и вот таких каких-то подъемов так и не было. Наоборот, было нарушение международного права, рассорились со всем миром, напали на Украину, отжали Крым, часть Донецкой и Луганской области. И по идее это все ложь, что он говорит, что он думает о подъеме населения, о подъеме доходов населения. Это все ложь. Вот слушайте, что он сейчас скажет. Мы собираемся решать ее простыми линейными методами. Вот, простыми линейными методами они не собираются их решать. Теперь мы перейдем к другим моментам. Это все вкладывается в ту канву, в ту линию, которую сейчас нам будет рассказывать депутат Федоров, человек Путина, который уже, наверное, лет 9, 10, 8 рассказывает о том, что Россия захвачена американцами, что она подчиняется международному праву, что это неприемлемо для России и так далее, и так далее. И давайте послушаем, что он сейчас скажет, и потом, наверное, вы поймете даже без моего объяснения, что я имею в виду. Логично. И абсолютно логично, мы знали это заранее, предупреждали, они будут вооружать. И не просто вооружать, а на миллиарды долларов будут вооружать и Украину, и Грузию, и Азербайджан, и всех остальных. Насытят, мало того вооружать, они создадут там отряды вооруженных сил, не подчиненные Киеву, а подчиненные напрямую американцам, например, из нерегулярных частей, переброшенных сирийских террористов, или кого-то еще со всего мира наберут наемников, и будут устраивать войны. Это как бы, просто этот процесс не такой быстрый, там пару лет, он обычно растягивается на десятки лет. Вот сейчас он рассказывает, что в Украине и в Грузии и в Азербайджане накапливаются, там набираются террористы, которые будут устраивать войны. Это к тому, что
Война в Украине, по всей видимости, крупная война, война-то идет уже 7 лет, неизбежна. Давайте дальше послушаем. Значит, без него тоже нельзя продвинуться вперед. То есть мы сейчас столкнулись с совершенно откровенным кризисом. Вот если бы Сталин не провел чистки в 30-е годы, у него был бы такой же кризис. Такой же кризис, вот это то, о чем я в предыдущем своем стриме рассказывал, что недовольны тем, что не проводятся чистки, и Сталин вынужден был проводить вот эти чистки. На самом деле, конечно же, и Путин, и Сталин не заботились о доходах населения и вообще о населении. Они заботились только о своей личной власти. И для этого под видом, конечно, они не могут сказать, мне нужно сохранить власть, потому что я слишком много убил людей, и после, если я отпущу власть, меня казнят. Поэтому они прикрываются какими-то патриотическими лозунгами, какими-нибудь такими лозунгами, которые скрывают истинные намерения. Да? И то же самое делает Путин. Нападение на Украину, атака на Европу и все остальное, это все делается для того, чтобы вот эта банда, клика политиканов в лице Путина, Патрушева и остальных смогла удержаться у власти. Потому что это для них жизненно необходимо. Ну давайте послушаем еще. То есть на каком-то этапе ему генералы бы сказали, не будем защищать Отечество. Тыл бы сказал, не будем выпускать танки. И вообще, чего мы тут боимся немцев, если у нас тут половина страны, советской России, вышла в этом спломбированного вагона, прошедшего через немецкую территорию с согласия немецких властей. О чем вы говорите? Это наши друзья. Какие тут это враги? Германия. И Сталину пришлось все это зачищать. Их учеников, их систему управления, которая была сформирована при Ленине. Если бы он это не сделал, конечно, ни о какой защите в войне не было речи. Просто сказали бы, ой, так это же не нападение, это освобождение от большевиков нашей великой Германии. Вот что сказали бы его собственное Сталина окружение, между прочим. Те же генералы и все остальные, которых он зачищал так безжалостно. Но это же был процесс необходимый. И мы сейчас чувствуем, как мы упираемся в эту стену. Второй этап без жесткой политики преодоления пятой колонны иностранных агентов и сепаратистов не получится. А что надо сделать, чтобы он получился? И вообще, чтобы эту жесткую политику проводить? Это на самом деле только один единственный путь. Открыто и публично объявить цели. Открыто и публично объявить цель. То есть, то, что говорит Федоров, должны сказать на первых каналах. Об этом должен сказать Путин. Открыто и публично. И вот смотрите, что говорит открыто и публично. Давайте изучим вопросы. У нас вот декабрь месяц. Давайте, сейчас я вам включу. Вот что говорит председатель Государственной Думы Володин. Давайте изучим вопросы. У нас вот декабрь месяц, как нельзя лучше для этого. Будем обязательно с вами анализировать, почему распался Советский Союз 30 лет назад. Вот давайте проанализируем. Вот давайте проанализируем, говорит председатель Государственной Думы. И речь идет о том, что они хотят восстановить Советский Союз. Советский Союз не в том понимании, в котором вот тогда он был, что коммунистический режим. Нет, это останется уже капиталистическим таким режимом. Коммунисты, КГБшники, которые владели страной, Советским Союзом, были вынуждены из-за экономических, из-за идеологических поражений, которые они потерпели с цивилизованным миром, они просто были вынуждены обмануть и сделать вид, что они стали человеками, да, что они стали нормальными цивилизованными людьми. Но человеками они не стали. Это был очередной обман.
И на самом деле, можно сказать, это их победа. Они обманули, и им это удалось. И их задача сейчас вернуться к окончанию, к концу Второй мировой войны, когда юридически Советский Союз, за Советским Союзом была закреплена большая часть территорий, в том числе и ГДР. Не забываем, немцы. Кстати, привет. Это тем, кто сейчас там шредеризацией занимается и занимается поддержкой Путина. ГДР точно так же подчинялся и должен был быть в подчинении, да, Горбачев, по их пониманию, предатель, преступник, и в том числе и ГДР, и все остальные должны войти. Беларусь фактически уже вошла, сейчас уже даже рублевая зона будет, и парламент единый будет, там, ну и так далее. Тоже сейчас остался вопрос, нужно решить с Украиной. И когда будет решаться вопрос с Украиной, конечно же, Запад, европейские страны могут очень сильно возмутиться. Точнее, возмутятся очень сильно и будут очень сильно озабачиваться, да, как они любят это делать. Но для того, чтобы они не озабачивались, здесь в Европе начнут проводиться, ну, по плану. Как мы видим, по всей видимости, да, мы это пока не утверждаем, но по всей видимости все идет к этому, начнутся террористические акты под видом там исламистов, каратистов и так далее. Именно поэтому Федоров говорит, что в Украине, в Грузии есть вот эти из Сирии переброшенные разные там радикальные там товарищи. Если бы они были бы теми фанатами и фанатиками и такими радикальными исламистами, они бы никогда бы не согласились работать на Америку или там воевать за Украину и так далее. Но это лишено логики, да, если эти люди не приемлют никого, всех, даже мусульман, если они, как нам раньше Путин рассказывал, даже если они исповедуют такого же толка ислам, как они как бы этих людей уничтожают. А одновременно речь идет о том, что кого-то перекинули, и они воюют за христианскую Украину, там, за христианскую Америку там, и так далее. Бред, конечно, сивой кобылы, никаких там исламистов нет. Да, есть мусульмане, вероятно, может, есть и те, кто там был где-то там в другом месте воевал ранее, но это никакие не радикалы и не исламисты, это обычные мусульмане. Мы знаем батальон шейха Мансура, который там существует в Украине. И так далее. Поэтому будет отключение Ютуба, отключение интернета, закрытие границы и массовые репрессии. Массовые репрессии будут происходить по отношению к своему окружению товарища Путина, вот этой бандой. Также будет зачищено окружение Кадырова. Вероятно, Кадыров тоже. Но, может быть, Кадырова оставят. Но все вот это окружение вокруг Кадырова, оно, скорее всего, будет зачищено. Оно подвергнется массовым репрессиям. Поэтому я их тоже предупреждаю. Шуна кячвеш йок килуюшун. Знайте это. Так, давайте послушаем еще немножко Женьку Федорова. И потом будем... Что основной костяк средств массовой информации России — враги Отечества. Вот так вот. Основной костяк чиновников и... Там, кроме пропутинской части, нодовской части, враги Отечества не так формировались. И в регионах и так далее. И без этого формальной стороны вопроса, без митингов народа с требованием убить гадину, как помните было, Сталин же не просто чистки производил. Для того, чтобы ему в колонном зале Дома Союза, где сейчас располагается Государственная Дума, проводить так называемые процессы по борьбе со шпионами, ему надо, чтобы миллионы людей выходили в митинги или в цеха просто с требованием убить гадину. Понимаете? Потому что просто аппаратно это не делается. Эта политика аппаратно не решается. Готовиться может. Но вот эта подготовка, она должна переходить к открытой, активной, публичной фазе. И, конечно, в эту публичную фазу должна быть включена и отмена незаконных решений Горбачева 1991 года по территориальной целостности. Потому что без этой публичной политики мы не решим проблему войны на Донбассе.
где вот она сейчас будет разворачиваться, вообще проблема Украины. Вот как решить проблему Украины? Вот они будут на нас нападать. Что мы будем делать? Отобьемся раз, два, три, устроим даже Дебальцевский котел пару раз. А дальше что? Когда-то они добьют, да, потому что они держат повестку. Потому что у них инициатива. У нас чисто оборонительно-пассивная политика. А как можно с ними справиться и попасть на территорию Киева, например, или города-героя Одессы, без идеологии, то есть без публичного формального права на появление там российских политических сил, а при необходимости военных? Только одним путем. Через механизм восстановления территории Отечества в соответствии с международным правом. То есть отмена незаконных решений публичная, не втихаря. 1991 года Горбачевских решений незаконных, подчеркиваю, именно отмену как незаконных, а не потому, что не нравится. И после этого формирование геополитического периметра, опираясь на тот единственный козырь, который у нас есть в виде потенциала ядерного оружия. После чего, естественно, это автоматически перекроет там дорогу НАТО, иностранного оружия и так далее. Потому что вот некоторые не понимают, что это такое. Но представьте себе, что завтра американцы начали поставлять оружие, например, бандам Санкт-Петербурга. Ну, я думаю, все понимают, что это будет воспринято как акт войны. Да? Да, конечно. С вытекающими... И американцы понимают. Поэтому они никогда не будут так делать. Ну, может, будут делать, но делать это будут под секретом. А под секретом танки не поставишь. И беспилотники по секрету не поставишь весом в тонну, которые сейчас там летали. Да? Соответственно, эти вопросы, и вообще они сейчас говорят, мы поставляем вот турки, потому что это типа, вы же признаете, что Украина независимое государство? Вот же, вы сами это признаете. Раз независимо, значит, мы имеем право заключить с ними соглашение. Как только мы включаем геополитический периметр, появление там одного беспилотника из Турции, это автоматический ядерный удар по Анкаре. Понимаете? Они же это понимают сразу. Так же, как появление такого беспилотника в Сочи, например. Все, нет никаких беспилотников. Проблема закрыта, периметр закрыт. А дальше спокойная организационная, дипломатическая и прочая работа по восстановлению конституционного порядка на этой территории от имени преемников Союза, да, из которого Украина так и не вышла. Вот последовательность действий. Абсолютно законная, правовая. Абсолютно законная, правовая. В какой-то степени, да, если исходить из того, что имеется, то в какой-то степени, конечно же, Федоров немножечко, вообще немножечко, не хочу произносить этого слова, близок к правде. И это связано с тем, что тот же Запад, и в первую очередь Соединенные Штаты Америки, оставили Россию как преемницу СССР в постоянных членах Совета Безопасности ООН. Там так и прописано СССР. И вот теперь вот за этот юридический казус, который был допущен, можно даже сказать, это было преступлением, да, перед историей. Эти люди, эти гибнюки зацепились за это и ведут сейчас разговор к тому, что теперь же они, нападая на Украину, они объявят, что это наша территория. Вот у нас закон, вот у нас был сейчас референдум, который мы проводили по Конституции. Закрываются границы и всем объявляют, что вот на законных основаниях мы воюем с Украиной. Кому-то может показаться это невозможно, кому-то может показаться, ну как это так, это бред сивой кобылы и так далее. Все, что они делают, это так и казалось с первых же дней. Да? Бред сивой кобылы это казался. Никто в 2014 году, когда начинались события в Украине, никто не верил, что они пойдут на Украину, что они захватят Украину. Но произошло то, что произошло. Никто не верил, что Россия пойдет против Америки и Запада.
пошла Россия против этого. Поэтому события развиваются очень стремительно. И в отличие от Запада, который демократичен, который демократия, она по факту, она слабее диктатуры, которая моментально принимает решения, которая быстро разворачивает там, по приказу одного человека или там одного государства, да, действует, разворачивает все свои силы и мощь в определенном направлении. И когда вы еще не ожидаете, когда вас усыпляют сладкими речами и после этого наносят вам удар в спину. Вот такая вот ситуация разворачивается. Запад же, которого много, который просто пронизан агентурой, за эти 20 лет запустив к себе вообще во все международные институты, многих купили, многих шантажируют на разных компроматах и так далее. И вот мы пришли к тому, к чему пришли. И теперь нас ждут очень интересные события. Давайте послушаем, что вы скажете по этому поводу. Давайте послушаем ваше мнение. Исаак Шмулевич. Мария, приветствую с любовью из Калмыкии. Ичкерия будет свободная. Спасибо, Мария. Приветствую вас, уважаемые калмыки. Исаак Шмулевич, всем шалом и горячий салам из-за океана. Все будет свобода. Да, Алмола. Так, Владимир, какой-то... Два десантника России воссоединились с землей Белоруссии. Да, было падение, сейчас проводятся учения, перебрасываются войска, и 2 десантника разбились российских. 2 первых готово уже. Ибраим. В 1994 году Дудаев предупредил то, что будет происходить, если не остановят взорвавшихся политиканов России. Да, именно так. Сейчас, правда, и мы им напоминаем каждый раз, я не упускаю повода, случая не напомнить им об этом. Но их всех это раздражает. Всех раздражает. Так, ну что поделаешь, посмотрим. Так, Фриман антипутинист. Что это ГБшная шушера тут развизжалась? Прям целым стадом нагнали. Показательно, как дружно бросились портянки на защиту своей агентуры. Так, я, наверное, что-то пропустил. Я предупреждал, говорит Магомед Джамбеков, украинских патриотов. Займитесь, Бояров Виктор Иванович, адвокат-преподаватель следует. Он ваш злейший враг. Кучма завербован. Нарезной ствол. Кстати, правоверные, почему не наблюдается потока иммигрантов в Афганистан? Там все по шариату. Да, не наблюдается, это точно. Фриман антипутин. Итак, этими гибнявыми прихвостнями интернет загажен до нельзя. А тут прям ушатами. Видать, для гибнявых тема важная. Да, мы раскрываем их тайну. Я считаю, что вот эта стратегия, та, которую они сейчас ведут в этом направлении. И я боюсь, что одновременно с террористическими актами, одновременно с нападением на Украину, большой войной против Украины, как и говорил Александр Сотник, может быть будет нанесен ядерный удар, может быть будет взорвана атомная электростанция в Украине, и чтобы мир шокировать. И одновременно с этим может быть начаться новая какая-нибудь эпидемия. И вот тогда мы увидим вот истинное лицо Путина. Хотя мы его давно увидели. Я не понимаю, кто-то еще сомневается в этом. Так, вот такая вот ситуация.
Фриман антипутин, потому что визжат разные бездари, тупорылые, что крыть им нечего. Они уже настолько отупели, что считают искренне себя великими и высокоскрепными, сидя по уши в дерьме. Line Vision, Духлоузерш, Дирцер, от Ибера Жоварс, Владырх. Джахар предупреждал. Фриман антипатиниз. Я уже перестаю говорить, мозги включи, гибнявые и предатели, ибо сомневался, они вообще это есть, вот визг все больше. Это как Фриман, там идет суд по защите чести и репутации. И адвокат говорит, уважаемый суд, давайте сперва выясним, а была ли честь. Точно так же, есть ли мозги. Иногда кажется, что ты можешь что-то донести человеку, да, мне кажется, если ты приведешь железобетонные аргументы и там как-то что-то объяснишь, возникает ситуация иногда, что просто, как я не знаю, об стену горохом отлетает любой аргумент, даже самый железобетонный. Буквально недавно, несколько дней назад с молодым человеком разговаривал, абсолютно не понимает. Ну, по крайней мере, хотя бы был честен, мне кажется. И вот на это есть надежда. Если человек честен, то хотя бы он поймет. Хоть обожгется, поймет. Я иногда в какой-то степени сам такой, пока не обожгусь. Но на железобетонные, конечно, аргументы логические, конечно, всегда пытался пересматривать свое мнение. Но вот бывает, которые не пересматривают. Полностью согласен. Щупальца Кремля везде. Дай Боже сил ЗСУ Украины. Амин, Максим, амин. Амин. Так, давайте его. Вот тут написали много комментариев. Андерзом. Подавляющее число россиян обрадуются из-за восстановления СССР. Да, и вот то, что Путин сейчас сказал, что вот нестандартные методы, да, он применит для того, чтобы поднять благосостояние. Это говорит о том, что обрываются вот полностью все экономические связи с Западом, направление в сторону Китая, они с Китаем дружат, и в этот момент там какой-то впрыск денег произойдет, и вроде бы первое время покажется россиянам, что они стали жить лучше. Об этом, кстати, Федоров тоже давно говорит, что мы там в 1000 раз лучше будем, богаче будем жить и так далее. Ну, посмотрим. Исаак Шмулевич, если подумать хорошо, конференция Human Rights Center Ичкерия была одним из мощных ударов по путинизму. Исаак Шмулевич, абсолютно так. Это я не хочу сейчас хвастаться этим, но это была заявка. Эта заявка имела успех. На мой взгляд, со мной уходят очень интересные, полезные, весомые люди на связь выходили. И я думаю, мы будем дальше работать в этом направлении. Знаете, у чеченцев на гербу волк. Волк, как известно, как его еще называют, санитар леса. Так вот, если достаточно нас признали бы, дали бы нам достаточно полномочий, я думаю, мы бы стали бы санитарами Европы и зачистили бы от всей этой гибнявой шушеры всю Европу. И я думаю, к этому мы придем. К этому придем. Рано или поздно мы к этому придем, и Европа, и Запад почувствуют, начнет доверять нам. У нас просто, нам очень сильно доверяли, доверяют, но много таких моментов, где мы по своей недальновидности совершали ошибки, но все равно вот та сила, которая есть здесь в лице чеченцев,
она должна быть использована на благо нашей общей Европы. Так, Хамзат Гилаев. Так. Never ever. Украине нужно не ПВО, американские самолеты F-16 или F-15. 20 штук будет достаточно. Самое эффективное ПВО это самолеты. Если до некоторых это не доходит, посмотрите на Израиль. Так. West Point. Аслан. Сегодня Путин предупредил мир о появлении новых вирусов прямо сегодня. Не видел, не слышал. Так, леди Аслан, не знаю, что в мире происходит, но теперь я на 100% уверен, что ты есть тот, о котором Кунта Хаджи сказал слово почти 200 лет назад. Леди, это не так. Я самый простой человек. И Кунта Хаджи не мог про меня ничего сказать. И давайте вот без этих комплиментов, которые абсолютно ни на меня не влияют. Наоборот, я вас буду банить. Так, витаю, Аслан, витаю, громада, говорит Олег Ревин. Витаю, Олег, рад вам на нашем канале. Хамзат, теперь своню, надо им... Так. Бамутчери, ассалам алейкум, ашуаль, аслам. Ва алейкум ассалам, Бамутчери, машуаль. Главный фактор для Путина это MH17, приговор осенью. Приговор это в любом случае конец, Владимир Рабинович. Да, Владимир Рабинович, это очень важный фактор, потому что юридически это единственное, где вот Путин упоминается, хотя не только он, но тут уже прямо ему не отвертеться. И если бы Западу хватило бы сил, смелости, там и так далее, то, конечно же, это нужно было делать еще с геноцида чеченской нации, с применения ядерного теракта в центре Лондона и так далее. Ну и, конечно, коронавирус тоже. Ну, посмотрим. Слава Вильной Ичкерии, говорит Олег Ревин. Героям слава, Олег. Спасибо. СССР больше не будет, как и России, да, умова смотрящие. Но они думают по-другому. Владимир Штайнбрахер. Аслан, привет из Кольна. Мойн, Владимир. Вальдемар, извиняюсь, Вальдемар. Так, лунный свет, ассаламу алейкум, алейкум ассалам. США Америки. Когда Хонекеру русские предали, Дудаев пригласил Хонекера в Чечню, предложил ему защиту. Да, что-то я не помню. Ассаламу алейкум, братья. Элксан Дадасов. Ва алейкум ассалам, Элксан. Так, надо зачистить Европу от шпионов России. Да, именно так. Россияне станут богаче, фашисты, что провластны, те, что завоюют Европу. Фриман антипутинизм. Если чеченцы отдавали свои жизни за свободу чеченского народа, то теперь чеченскую молодежь в темную поставили на службу кремлевскому дьяволу, заражая его религиозным радикализмом. Да, именно так. И когда ты об этом им говоришь, они тебе говорят: о, ты враг мусульман и так далее. Ну, это говорят, конечно же, или полезные, или же их люди, которые на зарплате. Фриман антипутинизм. Если чеченцы, так, это не то. Ван Хельсинг. Нас поддерживали все цивилизованные страны после победы Первой русско-чеченской войны. Наши руководители на государственном уровне принимали главы других государств, заключали договора. Да,
Но нам не хватило политического опыта, политической мудрости нашим руководителям. К большому сожалению, это было целенаправленно, был убит Джохар Дудаев, и люди, которые не совсем понимали, куда вести народ, привели к тому, к чему привели. Хотя, конечно же, они в любом случае, вероятно, напали бы. Но если бы мы изначально вели бы правильную политику, то, может быть, этого бы и не было. Надо было все-таки, я считаю, избирать Басаева. Да? Может, тогда бы что-то могло появиться, поменяться в лучшую сторону. Ну, история не имеет сослагательного наклонения, так что было, то было. Наше дело теперь двигаться дальше. Максим, обломаются они об Украину. Они даже не понимают, что будет, если разозлить украинцев. Выйдет украинское солнце, и все будут свободны. Дай Бог, Максим, дай Бог. Да, абсолютно верно. Украинцы очень достойный, мужественный народ, свободолюбивый. И я очень верю в силу украинского народа. И мы, конечно, с вами. Все свободные люди, все честные люди за вас, Украина. Слава Украине. Так. Абдулла Ризаев. Ассаламу алейкум. Россия будет продолжать наращивать мощь. Они не следуют ни договорам, ни соглашениям. Хасавюрш Телебедев сказал, я подготовлю своих волкодав. Это лишь передышка. Было в 96 году. Алейкум ассалам, Абдулла. Да, именно так. Украинцы будьте бдительны и не верьте ни одному слову России. Медведь, когда слабый, голодного просит еду, а когда он сытый и сильный, он забирает вашу еду. Так, лунный свет. Война, конечно, это плохо, но я за то, чтобы скорее была эта война, чтобы рвать эту Россию хоть зубами, там посмотрим. Вальдемар Штрайнбарахер. Аслан, ты себя чувствуешь в безопасности в Германии? Вальдемар, я так понимаю, у вас очень волнует моя безопасность. Какой целью интересуетесь? Знаете, Вальдемар, если говорить о моей безопасности, то даже президентов могут убить. Да? Я знаю, что я себя чувствую абсолютно спокойно. Конечно, полиция, немецкие службы охраняют меня, защищают меня. И мне пришлось немного приложить, правда, усилия для этого, вплоть даже выходить на пикет перед американским посольством, чтобы немцам немножко было стыдно. И, конечно же, мне предлагают еще большую защиту, и переезд, и еще что-то, еще что-то. Я как бы чувствую себя, знаете, абсолютно морально, абсолютно спокойно. Абсолютно. У меня отличный сон, отличный аппетит. И абсолютно. А то, что могу ли я погибнуть или нет, конечно же, все мы смертные. И я знаю, что убить могут любого, но вот тот, кто убьет меня, тот окажется на скамье подсудимых, это 100%. Уйти он не сможет. С большой вероятностью, да, не будем сейчас, а то потом будут еще смеяться, ушел ведь. И как бы, ну вот так, я себя чувствую в безопасности, если вот коротко ответить. И потому что мне ничего не страшно в этом плане. Так. Ичкерия и что-то на иврите. Чеченцам давно бы пора понять, что их религиозность используют против них. Да, да.
Ассаламу алейкум, а ты слушай о Полине Живцовой. Ва алейкум ассалам, Абдулла Ризаев. Да, слышал, это пропагандистка. Ложь, пропаганда, это Полина Жеребцова. Как может Россия, такая богатая страна, жить так бедно, а бедная Европа жить так богато? Говорит Фриман, типа телевизор. Андрей Пиантковский. Для удержания власти у Владимира Путина остается только модель, осажденная врагами крепости. Да. Героям слава, Максим. Хамзат Гилаев. На вопрос журналиста, почему так долго длится расследование Рязанского Сахарова, Сергей генерал Рязанского УФСБ ответил, там ведь очередь, понимаете, в чем дело? Да, я помню это. Так, Магомед Джамбеков. Мясник будет скоро обратно гнать газ в Россию, покупать его не будут в Европе. Элксан Дадаса. Друзья, я уверен, в скором будущем придет конец Путина. Наконец русский мужик отойдет от путинского похмелья, конец ему начнется из Украины. Да, Алмова. Исаак Шмулевич. Основной вопрос не в тему. Что ты думаешь о ковчеге Марата? Я думаю, нету там никакого ковчега. Я бы очень хотел, чтобы там был этот ковчег. И не потому, что там вот мы какие-то избранные, он у нас там оказался. Хотя это тоже было бы очень неплохо. Чтобы привлечь, снова поднять наш вопрос на международный уровень, и чтобы о Чечне снова заговорили, это было бы, конечно, сенсационное открытие. К большому сожалению, я не верю, что там есть какой-то ковчег. Так. Чечня не Россия. У полезных идиотов лозунг насчет Аслана, мол, он в Чечне не жил, он все время жил в Москве и Питере, как будто они сами приехали в Европу из независимой Чечни. Да. В России отдали свободу, а затем и достаток в обмен не на величие, а на пустышку. Эта мысль пока еще отгоняется. Так больной вначале отказывается верить в смертельный диагноз. Да? Хамзат Гилаев. 100% прав. Аслан Жеребцова чистейшая русистка. Да, именно так. Знаете, вот на конференции нашей здесь в Гамбурге Пол Гоббл сказал про про дневник еврейской девочки. И я так понимаю, что это был такой перехват инициативы русскими. И вот раскрутили вот эту Полину Жеребцову, которая, говоря часть правды, откровенно просто лжет. Это самое страшное, когда явная открытая ложь, ну тогда понятно все. Когда ложь перемешана с правдой, тогда сложнее все это доказывать. Аслан, не прошло ли время, чтобы народу России, в том числе особенно чеченцы, объяснить, за что убили Политковскую? Ватсон не Шерлок. Я не знаю, а за что ее убили? Я думаю, ее убил Путин за то, что она говорила правду. КГБ не любит правду, они убивают за правду. Аслан, что думаешь о разборках кадыровцев с турецкими чеченцами? Я думаю, что это Ичкерия задает вопрос. Я думаю, что это не с турецкими чеченцами, а с турецкими спецслужбами, скорее всего, там идут эти разборки. Там, конечно, есть наши чеченцы,
Я думаю, что нужно этих гадов выявлять и гасить, да, сажать, привлекать и так далее, и так далее. И вот те же полномочия, которые в какой-то степени задействовали турецкие службы наших чеченцев тамошних, привлекли для помощи своей. Это очень хорошо, я считаю. Так мы и должны действовать. И нам не нужно там стесняться там европейских спецслужб там, или американских спецслужб, или английских, турецких, где мы находимся. Мы должны как можно сильнее дистанцироваться и четко подчеркивать, что русские спецслужбы наши враги. И против них работать. И это нисколько не стукачество и ничего подобного. Наоборот, если эти нас страны приняли и нашу страну оккупировали и убили у нас 300 тысяч, мы всячески должны вредить нашему врагу. Да, мы им враги. И всячески должны, и если мы представляем, мы же не какие-нибудь бандиты, как нас называли, или боевики. Мы государственники, мы законники. Немецкие спецслужбы и турецкие спецслужбы друг с другом сотрудничают, обмениваются информацией, работают, помогают, совместно проводят какие-то операции. Это нормально. Точно так же мы должны относиться к местным спецслужбам. А тем странам, которые нас приютили, мы им должны быть благодарны. И это не потому, чтобы там нам еще что-то перепало, а потому что реально они нас приняли, приютили и помогли. Мы должны всячески в этом смысле с ними сотрудничать, помогать. Я считаю, очень плодотворно работают. И надо продолжать в том же духе. Так. Русский мужик отойдет от путинского похмелья в могилку. Владимир Рабинович. Да, я тоже так думал, Владимир. Бывали хуже времена, но не было подлее, говорит Фриман. Да, слышал такое выражение, абсолютно так. Магомед Джамбеков. В России нарастает антикавказская истерия. Что-то замышляют. Да, я думаю, геноцид будет, вот то, что я говорил в отношении чеченцев, под шумок уничтожения вот этой кадыровской кодлы. На самом деле в России есть люди, которые симпатизируют Украине и его народу, отваге, сплоченности, и те, которые считают, что они враги, завидуют, так как они не в состоянии отстоять свою свободу. Да, именно так. И таких людей в Украине, в России очень много оказалось. И честь им хвала, честь им хвала. Это наши люди. Аслан, ты приветствуешь то, чтобы чеченцы работали на американцев. Я приветствую то, чтобы чеченцы работали со всеми, кто может принести пользу для чеченской нации. Против КГБ, против вот этих фашистов. И я могу, и уже говорил отдельно у меня ролики, если сказать, что если Америка хочет, чтобы ее интересы соблюдались на Кавказе, то она должна коммуницировать с чеченцами в первую очередь. Знаете, когда вот есть такое выражение, да, если хочешь узнать, что происходит на Кавказе, посмотри, что происходит в Чечне. Это старинная древняя истина, которую все знают, в принципе. И русские в первую очередь, вот как сейчас Путин, делали ставку Путин делает ставку на чеченцев. И в этом плане там все, что необходимо, контроль происходит полный. Но в советское время, будучи еще Сталин, когда там был,
и после стольких геноцидов, стольких преступлений против чеченцев, у русских не было возможности договариваться с чеченцами. Да, еще когда Сталин пришел к власти, он совершил очередной геноцид. И ставка делалась на грузин. При всем уважении к грузинам, и она, грузин больше, нация больше, чем наша, делалась ставка на них. И американцы сейчас поступают так же. Но если бы американцы поступили бы не так, как делают русские, делали русские, так как русские не могут с нами договариваться, потому что мы не можем быть им надежными союзниками и партнерами. Слишком много между нами произошло и слишком мало времени прошло. Нужно много времени, чтобы мы с русскими изменили отношения друг к другу. Да? Нужно несколько поколений, чтобы мы пришли к какому-то созиданию, к дружбе, к человечности общей. И если бы американцы поставили бы ставку свою, сделали бы на чеченцев, то на Кавказе у них все было бы спокойно, так как между нами, американцами, нет тех гор и трупов и рек крови, которые есть у нас между русскими. И я думаю, если у американской администрации хватит мудрости, дальновидности, она у них имеется, они сделают ставку на чеченцев, на Чеченскую республику Ичкерию, я думаю, мы были бы очень надежными, хорошими союзниками американцев на Кавказе. Я мог бы со стопроцентной гарантией гарантировать американцам, что вот мы бы соблюдали это. Вот я в этом убежден. Потому что чеченцы знают цену слову, ну и так далее. И мне кажется, нужно идти в этом направлении. Ни с Россией ничего общего. Хотя нам пытаются сказать, вот нам надо с Россией, там как-то что-то. Нет. Здесь слишком много совершено и сделано. Так, пойдемте дальше. Аслан, ты приветствуешь, что чеченцы. Так, это уже было. Так, Магомед Джамбеков. Что значит стукачество? Я живу в своей стране, сотрудничать с нашей полицией буду охотно. Так, Вестпойнт. Асан, не забывай слова Владимира Буковского, который не один раз подтвердил свою правоту, когда узнают в Ми-6 от какого агента, то в России уже знают имя и фамилию этого агента и что он передал. Не всегда так. Конечно, российская спецслужба много имеет агентов, но она не такая всесильная, как может показаться. Даник Пьянок. Кто разоблачает бандитов без поддержки, те становятся жертвами. А Путин убил ее после как Политковская давала интервью зарубежному изданию о войне в Чечне и проблеме в целом. Абдулла Реза Аслан, брат, скажи, пожалуйста, а какие, по твоему мнению, республики имеют потенциал на независимость? К примеру, Дагестан, Ингушетия или Кабарда. К примеру, в Дагестане сейчас президент убийца мусульман. Абдулла Резаев, вообще-то во всех Кавказских республиках президенты или главы убийцы мусульман, убийцы людей. Да, и в России такой режим восстановился, и не только на Кавказе, и везде есть. Поэтому потенциала, если честно, вот положа руку на сердце, я не вижу ни у Дагестана, ни у Кабарды. Ну, возможно, у Ингушетии, да, если правильно все это направить. А так, к большому сожалению, пока я это не наблюдаю. Я пока это не наблюдаю, к большому сожалению.
Так, если Россия начнет оккупацию, то это кардинально против интересов, и не исключено, что она в военную помощь помогать будет. Помощью помогать будет, не понял. Нарезной ствол. Когда Чечню бомбили, Украина молчала. Добровольцев было меньше, чем сегодня россиян на стороне ВСУ. Да, было такое. Не только молчала, помогала, выдавала наших бойцов. Мы вот сейчас там что-то Саакашвили хотим предъявить. Я предъявлял. Но то же самое делала Украина. К большому сожалению. Хотя были и на нашей стороне добровольцы. Но вы сейчас можете посмотреть, что происходит в самой Украине. Они против Украины выступают. Они предают, убивают, сдают, воюют. Ведь и Донбасс, Луганск, и Захарченки, Махарченки, они все как бы этнические украинцы, граждане Украины. Некоторые русские этнические, но они граждане Украины. Поэтому, да, было такое. А так как страна, да, Украина помогала. Все помогали. Все. Все. Нарезной ствол. Аслан, когда начнет, так это было. Аслан, когда это повторяется. Эдмамедов, салам, Аслам. Ты больше не общался с Эммануэлем, режиссером, агент КГБ? Я так думаю, этот режиссер. Эдмамедов, салам, приветствую тебя. Как тебе моя кепочка? Как тебе мой флаг? Хорошо, что присоединился к нам. Спасибо тебе, кстати, за подарок. А я тебя не понял, Эд. С каким Эммануэлем? Эммануэлом. Не понял тебя. Так, Бамучеры, русские и до Путлера нам враги 400 лет. Уже как у нас война, русские вообще там монголы. На русских разных много всяких. Мясник, расскажи, как вы прикрывались беременными женщинами и детьми в Беслане в Буденновске. Мясник, не ври. Это вы прикрывались, и ваш Путин говорил. Прямо так и говорил открыто. Будут впереди стоять женщины, а мы сзади. И много есть фото, видео, доказательств этому. Не ври, не ври. Мерзавец, не ври. Мы просили не убивать наших женщин, детей. Вы воины. Горе-воины. Так, как на тебя, по большому сожалению, не делают эту ставку и не сделают, большому сожалению. Им важно противовес Китаю в виде Рашки. Даже если Рашка и делает вид, что мы с Китаем, амдалахтюэль Америк. Ну, посмотрим. Сейчас Россия уходит под Китай. Путин – носитель массового сознания русского народа, больного чумой величия русского мира. Да? Русских имперцев, а я считаю 99% вражки, презирают фактически все народы, особенно соседи. Они еще умоются своим русским миром. Так, друзья, я перемотаю. Так, Давлет, Гирей, зажигай. Мясник, а расскажи, как вы в Крыму прикрывали женщинами и детьми при штурме украинских воинских частей. Давлет, это не только в Украине было, это наглая ложь. Они бомбили наши роддома, у них перехваты есть. Идет война самая большая, да, на Евразии, армия. Они оказались в окружении по рации. Это всем известные факты здесь. И есть масса этому доказательств. По рации, говорит, нас окружили, говорит, захвати какую-нибудь чеченскую семью и прорывайся. Это лжецы и подонки. Они воюют только с женщинами и детьми. Нас, когда в 44-м выселяли, до этого, в 30-е годы, они устроили массовые репрессии, расстрелы, ссылки, убийства, посадки. Потом всех мужчин отправили на фронт и выселяли наших женщин, детей и стариков, по большому счету. Это с ними даже говорить об этом нечего. Это подлецы просто.
Неврем, Эммануэль, организатор панели на форуме в Карпаче. Нет, я не видел. А что там было-то? Я что-то пропустил, да? Что там было, скажите, пожалуйста. Те, кто критикует или упрекает Запад, что он не помог нам или еще в чем-то. А почему вы в первую очередь не пишете гневные сообщения в адрес реальных наших врагов, русских? Амнуэль, да, был такой Амнуэль, да, Never Ever. Даник Пиан, зачем столько земли России, если они понимают, что там живут коренные народы, испокон веков здесь кроется ментальность коммунизма, что атеист не несет ответственность своих грехов. Амзат говорит, а ты не смотрел ролик Алексея Романова «Отделить и платить»? Если не смотрел, обязательно посмотри. Это его шедевр, тебе точно понравится. Да, давно он у него вышел, я смотрел его, если про тот, который пару лет назад у него был. Да, отлично. Пропал куда-то Алексей Романов, и я его давно уже не видел. Если хочешь узнать ситуацию на Кавказе, нужно подняться на городу Машук и посмотреть в сторону Чечни. И если там не клубится дым, то на всем Кавказе все спокойно. Ермолов. Да, это так. Владимир, чтобы Украина и другие республики не помогали во время войны, Чечня КГБ СССР заранее подготовила почву, начиная с 60-х годов. Да, Владимир, абсолютно верно. И никто сейчас не ставит ни упрек кому-то что-то, просто как факт обозначаем. И очень надеемся, что мы пройдем эту страницу и будем очень хорошими, добрыми, верными друзьями, соседями. Да, Алмула, очень на это надеемся. И тот, кто набивает между нами клин, вот я занимаюсь тем, чтобы вот мы объединялись. Чтобы мы не делились на религиозные, национальные, еще какие-нибудь там деления, чтобы мы вместе шли к пониманию, к человечности, к взаимопониманию. Дай Бог, чтобы у нас получилось. И вот на моей странице видите очень много разных людей, евреев, украинцев, казахов, всех разных национальностей, которых мы всех любим и уважаем. Украинцы в лице лучших своих сыновей оказывали помощь Ичкерии. Народ Украины всегда будет с Ичкерией. Да, Алмула Максим, спасибо большое. И чеченцы тоже всегда будут за Украину, за свободную, незалежную Украину. О Аллах, благослови Украину. Так. Так. Вестпойнт. Кстати, в 2014 году 3000 чеченцев уволились из МВД ЧС, чтобы не ехать в Украину, потому что потом этих чеченцев преследовали. Первый раз слышу такую информацию. Ну, им не мешало пойти работать в эту милицию, да, российскую. В Ютубе есть фильм, как русские подвергли тотальному геноциду. Мирных жителей Кёнигсберга, и ни одного коренного немца так не осталось. Теперь стоят ракеты, нацеленные на Европу. Бомбить мирных — это в репертуаре России. В Финляндии зимняя война. Молотов сказал, мы сбрасывали хлеб, а не бомбы. Ага, хлеб. Так, мясник. Короче, сборище русофобов и террористов. Сказал террорист. Мясник. С ником таким человечным, ником мясник. Так.
Романа в Грузии вещает. Да, что-то надо посмотреть, его давно не смотрел. Так. Мы в Украине все очень любим Россию. Не вешайте лапшу, говорит Алина Мариуполь. Да, если бы ее все любили бы, уже бы в Киеве сидел бы Путин. Так. Алина, попей боярку. Так, на просторах Ютуба есть множество роликов, где российские военные захватывали чеченские семьи и шли за ними. Царская Россия, чтобы поймать Зелимхана. Взяли заложники его семьи с семьей Масхадова. Так. Да, так. Это была леди. Ассалам алейкум. Приветствую, друзья. Ва алейкум ассалам адудавлетук. Машвой. Вы не любите русских, вы просто не умеете их готовить, Олег Ткачев. Мы относимся ко всем хорошо. Мы не любим только оккупантов и фашистов. Здравствуйте. А к чему флаг США? Ефрон Степаныч. А вы посмотрите начало нашего стрима и увидите, к чему эта кепка и к чему этот флаг. Владимир. У ЦК КПСС и КГБ СССР с приходом Брежнева была задача настроить все народы СССР против чеченцев, ингушей, дагестанцев и прочее. А русские фашисты планировали очередной им геноцид и оставшихся в живых репрессировать. Виктор Зинченко. Не верьте манкуртке с Мариуполя. Любителей рашки у нас мало и становится меньше. Привет с Харькова. Привет, Харьков. Да не верим, не волнуйтесь, Виктор. Мы-то знаем, почем пуд соли и кто они такие. Так, АСДФ USA. Интересно, какой помпой будут хоронить Путина и Патрушева? Им уже 70 лет, скоро подыхать. И 100 лет можно прожить сейчас спокойно. Так что с хорошей медициной можно еще пожить. Так, Боже, храни Америку, Дюдовлетук. Амин. Я, знаете, что заметил? Вот то, что мы говорим про Америку, там, ведь в чеченском обществе было очень много пропаганды про Америку, да, нам рассказывали много разных вещей про Америку. И вот потихоньку я заметил, что вот эти антиамериканские настроения в чеченском обществе уходят. И я этому безмерно рад, потому что Америка реально не является нам врагом. Только лишь посмотрите, что на чеченском языке вещает радио Маршал. Я недоволен, как они вещают, там много есть моментов, но я просто безмерно рад, что существует на чеченском языке. Я бы, конечно, хотел бы, чтобы там работали более ответственные люди, в отличие от того, что сейчас там есть. Но вот я очень надеюсь, что будет. Ну, посмотрите, ну кто еще нам? Это же огромные деньги тратятся на это радио Маршу. Огромные деньги. За это огромная благодарность Америке. Только лишь за это. Остальное можно даже не говорить. Так. Лунный свет. Русских имперцев, этих утырков, жаба дают, что все нации объединяются против их оскотинившегося русского мира. Абсолютно так, лунный свет. И знаете, и мы должны каждый раз это подчеркивать. Каждый раз мы должны говорить, что мы единые, братские, дружные народы. Вот каждый раз, уместно это или нет, везде это нужно втыкать. Чеченцы, грузины, азербайджанцы, украинцы, там все американцы, англичане, немцы. Все мы должны всячески подчеркивать, не делясь. Это самый большой кошмар для них, самый большой, это страшный сон для них. Это мы должны всячески подчеркивать. Им это очень не нравится, отвечаю его. Владимир Петренко, не обращайте внимания, Аслан, на некоторых представителей Украины, которые ее жители, которые до сих пор живут в параллельной вселенной.
Владимир Петренко, вот так, если вы про эту с Мариуполя, которую, она может быть даже и не в Украине, даже может быть и не в Мариуполе. Это может быть засланный казачок. Так, хороший русский, так, каждый 200-й. Олег Ткаченко очень недоволен, я так понял, русские. Европа это донная корова Кремля, а точнее Германия кормит фашистскую Россию. В какой-то степени да. Удивляюсь, когда кто-то из лаптимордии называет кого-то террористом, Маждада. Ну да, там запатентованные террористы кого-то называют террористом. Так, более разумным было бы не оскорблять другие нации. Ефрон Степанович. Да я абсолютно согласен, нации оскорблять нельзя. Мы все вместе победим этот Мордор. Обязательно. Ксим-ик. Разом переможем, Владимир Рабинович. Да, абсолютно так. Так, кем вы становитесь вообще? Вы забыли о мудрости, здравом смысле. По этой причине еще с 1964 года власть Кремля совместно с КГБ ЧССР готовил план войны в очередной депортации войнахов. А действия Хрущева по возврату войнах в 1957 должны были признать ошибкой. Да, и это еще не закончилось. И Владимир, я так думаю, это еще далеко не конец. Я очень разочаровался в твоем потоке видео. Теперь, прости, отписка. Мы будем сожалеть об этом очень. Я думаю, что русские сами боятся войны до дрожи в коленах. Только бахвалятся. В отличие от них, у нас страха нет, мы за свободу. Лунный свет. Вы в Украине, да, но знаете, в чем проблема? Да? Русские тоже не хотят. Русские, они сами по себе заложники в этой ситуации. Они находятся в безвыходной ситуации. А вот власти, им боятся, что в бункере Путин сидит, запускает там ракеты и сидит себе и в ус не дует. Русские сами довели себя до этой ситуации. Мы тоже ненавидим политику Путина. Даник Пьяно. Взгляды в Казахстане за последние 4 года одним делом говорят не было государства, не имея аргументов, когда сами русские восхищаются глубь истории тюрков. Да, они так обычно говорят. Они так обычно говорят. И нам то же самое. И все согласились, когда сказали, что вот там Чечня это часть России. Ури, с кем усохнете вы. Так. Я перестану оскорблять русский народ, когда они скинут хунту и будут дружелюбны ко всем. Русский народ не нужно оскорблять. Вот русских имперцев это уже отдельная тема. Да, их большинство. Вот, нужно подчеркивать, чтобы нас не обозвали фашистами. Я не русофоб, я лишь не люблю Россию и ее режим. А к русским я нормально отношусь. Страна убийц мусульман, насильников, зэков, убийц людей. Как ее можно любить? Абдалла Аризаев. Когда ты говоришь убийца мусульман, ты подчеркиваешь то, что на других тебе все равно. И тогда получается, что и другим должно быть на тебя все равно. Ведь они же убивают не потому, что мы мусульмане, хотя и из-за того, что мусульмане они тоже убивают. Например, украинцы не мусульмане. Да, и вчера они их называли братьями, даже сегодня они их называют. Поэтому в этих вещах, в этой терминологии мы должны быть очень аккуратны. Ведь я надеюсь, тебе не все равно, что они убивают украинцев, да, или тебе не все равно, что они убивают грузин, которые не являются мусульманами. Поэтому
А когда мы делимся так, да, когда мы это подчеркиваем, мы льем мельницу на воду вот этих КГБшников, русистов. Так, Исаак Шмулевич, Асан, года 3 назад я был в Германии, зашел в туалет на автобане, название места я не знаю, там было нацарапано «Сибирь рулит и разруливает». Такой русский мир. Это может быть. Это тот режиссер из РФ, либерал, который не дал тебе слово на форуме. Там еще был Саакашвили. Правда, он убежал и сейчас сидит. Закон бумеранга. Напиши мне на WhatsApp, Эд, о чем там речь была, хорошо? Война — это последнее, на что может пойти президент. Значит, президент неудачник. Салам из Украины, Василь Тринчук. Салам, Василь, приветствую, Украина. Так, скоро, так, салам. Чтобы добыть любым путем халяву, Россия сделает все. Так, наше время истекает. Я вам хотел что-то еще показать. Что-то я вам хотел сейчас показать. Сейчас. Я вам хотел показать вот что. Так, где же это? Это я хотел вам показать Саакашвили. Ну, так, дайте мне минуточку. Нет, не нахожу я. Ну ладно. Оставим на потом. На потом оставим. Русские не заложники. Когда смотришь у рулетки, это не так. Либо малый процент шовинистов спец заходит по рулетке, хотя процент соотношения шовинистов у всех по-разному. Я написал людей и мусульман. Конечно, я переживаю за украинцев и других людей. Вот так и нужно, Абдалла, относиться и не делить, да, потому что, я понял, что ты имеешь в виду. Просто вот нам нужно в этом смысле быть очень корректными, потому что русские, Россия, имперская Россия убивают всех. Так, для того, чтобы войнахами выглядели немиролюбивыми, ими занимается политотдел СССР во всех сферах жизнедеятельности. К примеру, в советской армии войнахов ставили сержантами, если они побьют тех, кого им укажут офицеры. Да, это было такое. Братья, участвуйте в лотерее Грин-карта США. Эдмомеда, это очень хорошая вещь, конечно, Грин-карта США. Я тут как-то заполнил какую-то анкету. Меня просто терроризировали, там, какие-то деньги им выслать, потом это сделать, там, мне потом объяснили, что это может быть мошенники, там, и так далее. Я просто не знал, куда от них деваться. Вот в этом смысле очень сложно. Так, Аслан, про мусульман правильно сказал, потому что они очень разные, начиная от игиловцев до путинцев, все мусульмане. Да, абсолютно верно, кстати говоря, да, не только ведь делить, ты тоже правильную сторону со стороны говоришь, заходишь к этой теме. Ведь есть мусульмане, которые готовы нас убивать просто-напросто. Вот такая вот ерунда. Алихан Амхада, а чей флаг висит сзади тебя? Они никого не убивали или не убивают? Ты не знаешь, чей это флаг? Очень жаль.
Так. На информативном поле показываю, распространяю факты, какая же РЛ лживая, фашистская, да? Мурадов знал об убийстве Политковской, его отправили в отпуск. Шамиль Халиуллин. Так, друзья, на этом наш стрим заканчивается. Сегодня я вам попытался рассказать ситуацию, как я ее вижу. Ну, большую часть я отвечал на ваши вопросы. Было очень интересно. В воскресенье следите, конечно же, за анонсом. Воскресенье на чеченском языке, послезавтра до Алмула. Если не будет каких-нибудь изменений, я снова выйду в эфир. Всего самого хорошего. Все будет Ичкерия. Спокойной ночи. Адикюэль маш оль. Ассалам алейкум. Боже, храни Америку. И тебя тоже. Адикюэль маш оль.